на принятие решения. Я не вижу полосу! Балансируй! Решение! Ну давай! Гаси скорость! 홍수 피해자들을 위한 구호 물품을 수송하는 작전을 맡게 된 주인공 맥코이. 하지만 악천후를 만나며 수송기는 추락할 위기를 맞이하고 있었습니다. На какую газу никто не рассчитывал! Сейчас вообще свалимся! 자칫 잘못하면 모두가 목숨을 잃을 수 있는 상황. 맥코이는 고위 간부의 개인적인 물품이었던 차량을 버려 위기를 모면하죠. Слушай приказ командира! 이후 맥코이는 사령관의 지시를 무시하고 차량을 버렸다는 이유로 억울하게 불명예 제대를 하게 되고 민간 항공업체 파일럿으로 취직하고자 테스트를 받기로 합니다. 하지만 면접 또한 쉽지만은 않았는데요. 평소 까다롭기로 소문난 파일럿인 레오가 면접관이었기 때문이었죠. 그렇게 테스트가 시작되고 순조롭게 이륙을 하는 맥코이. 역시나 레오는 테스트의 강도를 높이기 시작합니다. 여전히 안전하게 운항을 하고 있는 맥코이에게 그는 최악의 상황까지 만들어주는데요. Михаил Павлович, добавьте немного. И двигатель правый. Иду на посадку! Ухожу на ближайший аэродром! 결국 면접에서 떨어지게 된 맥코이. Ну и что посадил? Я гляжу на факты. Военный летчик угробил самолет, что нечего его защищать. Я никого не защищаю. Просто в таких условиях самолет не посадил бы даже... Держи. Давай то же самое. 집으로 돌아가던 길에 우연히 미모의 여성을 발견하게 되고 За что вы так? Ваша? 주차 문제로 난감해하는 그녀를 도와줍니다. 한편 자신만만했던 레오도 테스트에 떨어지면서 그의 실력을 인정하고 합격 통보를 전달하게 되죠. Да. Что? 다음날 맥코이는 부기장으로 첫 출항을 하게 된다는 기대감을 안고 공항으로 출근하지만 기장은 그를 달가워하지 않았는데요. Это еще ничего не значит. Все будет зависеть от того, как вы себя покажете. Но учтите, я вижу все, если что не так. рапорт на стол и до свидания. 그리고 이곳에서 또다시 그녀와의 만남을 갖게 되는 맥코이. 뜻밖에도 그녀는 맥코이의 선배인 파일럿이었죠. 드디어 첫 이륙을 하게 되고 기장은 그에게 이륙을 맡겨보는데 기장은 승객들을 생각하지 않은 그의 행동에 반감을 갖게 되죠. Первый боевой вылет, да? И в салоне у нас не десант с парашютом, а 200 человеческих душ, которые домой хотят. А теперь слушайте меня внимательно. Себя не бережете и других похороните. Ну, в общем, Гущин, делайте выводы. 교육생 덕분에 힘든 하루를 보낸 레오. 하지만 또 다른 난관이 그를 기다리고 있었는데 바로 골칫거리인 그의 아들이었습니다. Я тебе сколько раз говорил, в доме есть дверь. Что, в тюрьму собрался? Ага. Давай начни еще пить, курить. Я говорю, когда ты сессию пересдашь. 그렇게 시간이 흐르고 맥코이는 선배와 운항을 하고 있었습니다. 하지만 그때 Убрать шасси. Шасси убраны. Механизация положения 1. Скорость проверена, положение 1. 맥코이의 순간적인 판단으로 위기를 모면할 수 있었죠. 그리고 어느새 산드라와 연인 사이로 발전하고 있을 무렵 아프리카로 운항을 나간 레이와 맥코이. 이곳에선 혁명이 일어나고 있었죠. Это переворот, Вика. Выпускать будут только иностранных граждан. Местные останутся здесь. 상부의 명령으로 매뉴얼대로 진행할 수밖에 없었던 그들은 난민들을 두고 올 수밖에 없었습니다. Леонид Исаевич, наверняка можно связаться с консульством. Читайте.
이후 맥코이는 산드라와 말다툼으로 사이가 멀어지게 되죠. Мы были в Африке. Там были беженцы. Мы могли их взять на борт. Ну, остановил бы самолет. В чем проблема? Ты совсем дура? Все, больше ни слова. 그렇게 슬럼프에 빠진 채 다시 운항을 시작하던 그때 꼬냑을 마시겠다며 꼬장을 부리는 승객이 나타나고 Дождались наконец-то. Пристегните ремни. Приятного полета. Так, барышня, коньяку мне принесите. Курение на борту запрещено в течение всего полета. И что, вы меня высадите? Леонид Савич, у нас ЧП. Андрею нос разбили. Сказал, все в порядке, Не пойдем. лезь, не лезь. Все в порядке, пошли. Не дергай меня. 불의를 보고 참지 못하는 맥코이는 결국 손님에게 참교육을 시킵니다. 꼬장을 부린 승객은 결국 항공사에 클레임을 넣게 되었지만 레오는 오히려 맥코이의 해고를 반대하며 그를 막아주는데요. Мы хрен выберемся! Выгнать тебя к черту мало! Погоняйте. Ну-ка повтори. Я извиняться не буду. И я этому сопляку завидую. А сосунка этого мы увольняем. Точка. Нет, не увольняем. Он тебе что, сын, что ли? Да нет, не сын. Он пилот от Бога. 때문에 이들은 징계를 받게 되어 한 달이라는 시간 동안 장기간 운항에 들어가게 되었죠. Такси ловила. Носки забыла положить. 시간을 함께 보내기 위해 아들을 데려온 레오, 그리고 맥코이를 위해 산드라까지 데려왔는데요. 그렇게 그들의 장기간 운항이 시작됩니다. Только что передали, землетрясение там было. Есть вероятность новых толчков. 하지만 얼마 가지 않아 근처의 섬에서 화상 폭발로 인해 사람들이 고립되었다는 소식을 들은 그들은 카누로 회항해 사람들을 구출하기로 하죠. 무사히 카누에 도착한 그들. 하지만 생각보다 상황은 심각했습니다. 빠른 시간 안에 사람들을 모아 탈출하지 않으면 화상 폭발로 인해 모두 다 죽을 수 있는 상황이었던 거죠. Это хорошо, что вы прилетели. Очень хорошо. Тела вы тоже с собой заберете? Какие тела? Ну как, тут погибшие? Проблемы с вулканом еще будут однозначно, но когда и с какими промежутками, непонятно. Надо улетать скорее. Я в диспетчерскую. Сразу назад. 상황을 파악하기 위해 관제탑으로 향한 맥코이. 이곳 역시 지진으로 인해 아수라장이 되어버렸는데요. 하지만 그때 맥코이는 불길한 징조를 예감하게 되고 그렇게 지진은 또다시 오고야 말았습니다. Where are your parents? Parents! Без паники! Пожалуйста, без паники! Тихо! Валера! Синченко! Иди сюда! Помогай! Не отходите! Не отходите от самолета! И не волнуйтесь! Сейчас. Потерпите. Давай сюда. Все, мы улетаем отсюда. Не получится. Мне сообщили, основная полоса разрушена. Зовут напорной башни. Там же еще одна полоса, нет? Конечно, когда догорит, можно попробовать взлететь. Но та полоса короткая. Она для малой авиации. 잠시 후 마을 사람들을 태운 버스 한 대가 도착하게 되고 화산 분출로 인해 고립된 버스 이야기를 듣게 되죠. Дети, люди еще! Где еще люди? Там еще один автобус в горах остался. Дети маленькие, просто дура. Все, Леонид, успокойтесь. когда сажаем людей? Я поехал. Нет, не поехал. И что, как тогда в Африке? Ну полетели, бросим их тут. Это взрослые. 7 лет уже. А мне не 7 лет уже. 7 лет. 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 7
그렇게 맥코이는 그들과 함께 고립된 버스를 구출하러 떠나게 됩니다. 그 사이 공항에서는 화산 폭발 조짐이 보이기 시작하고 В чем дело? Почему нас не сажают? Да успокойтесь! Да, держи. Куда? Вернись! Хорошо! 다급한 나머지 비행기 한 대는 무리하게 탈출을 시도합니다. 활주로가 충분치 않은데 말이죠. 고립된 버스를 찾아 떠난 일행들은 다행히 사람들을 발견하게 되는데요. Говорить по-русски. Вы за нами? Да. Там ребенок застрял. Где? В автобусе. Сейчас нас эвакуируют. Осторожно. 하지만 야속하게도 화산 분출은 이미 시작되었고 자칫 잘못하다가 모두가 목숨을 잃을 수 있는 상황이 되어버렸습니다. 그렇게 공항으로 향하고 있던 일행들. 하지만 용암은 벌써 그들을 가로막고 있었죠. Сделай что-нибудь! Быстрее! Выходите из машины! Прыгай! Давай, быстрее, давай! Андрей, через крышу, слышишь? 다행히 한시름 덜었지만 공항으로 가는 길이 막힌 상황. 그들은 산으로 내려가기로 합니다. 한편 용암은 어느새 공항까지 덮쳐오기 시작했는데요. Автобусы пришли? Они не вернутся. Я, конечно, извиняюсь, но если через 5 минут мы не взлетим... 레오는 어쩔 수 없이 남은 사람이라도 살리기 위해 탈출을 시도합니다. Тот самолет позаправили? Если они живы. 아들과 동료들을 남겨두고 떠나야 한다는 생각에 그는 발걸음이 떨어지지 않았지만 맥코이를 믿고 결국 탈출을 시도하죠. 비행기 대신 작은 화물 수송기를 이용해 짧은 활주로를 통과하려는 레오. 반면 맥코이 일행들은 무사히 공항으로 도착하지만 Как это никого нет, а? А кто будет рулить? 모두가 망연자실하던 그때 맥코이는 기어코 탈출구를 생각해내죠. Слетать будем по второй полосе в конце поля. Все на борт, быстро! Так, товарищи! Я помогу. 드디어 탈출을 시도하는 맥코이. 하지만 용암은 사방팔방으로 흘러내려오고 있었습니다. 그런데 출발을 멈추고 정지하는 비행기. Что встали, командир? Почему не взлетаем? Вышку видишь? Ну? Там вода. Тросы вот-вот прогорят. 그렇습니다. 맥코이는 저수탑을 이용해 극악 확률로 탈출을 시도하려는 것이었죠. 한편 항공사 수뇌부에서는 구출 작전을 짜게 되고 누군가를 불러들여 도움을 요청하게 되죠. Стажер нашего зенчика. Прошел пепел.
다행히 화산재를 벗어나면서 위기를 모면하지만 Двигатели забиты пеплом. Шасси тоже проблема. Готовьте ближайший аэропорт. Готовьте Петропавловск. Это единственный шанс. Топливный бак поврежден при взлете. Видимо, утечка горючего. Леонид Савич! Стажер. Стажер Гущин. Гущин, вы живы? Где Валера? Надень наушники. Я б тебя никогда не бросил. Валер. 동료와 아들이 살아있다는 안도의 한숨을 내쉬는 것도 잠시 레오의 수송기가 연료 부족으로 추락할 위기에 처하게 됩니다. Сколько у тебя там горючего осталось? Минут на 20. Какие есть инструкции для подобных ситуаций? Да какие тут могут? 이에 맥코이는 누구도 시도해보지 못한 기막힌 방법을 생각해내는데요. Можете держать минимальную скорость. 350, не выше. Ну, допустим. Но мы переправляем людей по тросу на мой борт. А вы не понимаете, что у них нет другого Машины выхода? столкнутся! Надо пробовать. Отвергайте, предлагайте. 항공사의 반대에도 불구하고 구출 작전을 감행하기로 하지만 위험을 감수해야 하는 승객들의 동의 없이는 진행할 수 없었습니다. Я не могу. У меня дети. 결국 승객들의 만장일치로 구출 작전을 펼치게 되고 고도로 낮춰 와이어를 연결해 수송기에서 항공기로 생존자를 옮기는 구출 작전을 펼치게 되죠. 하지만 또다시 문제가 발생하고 말았는데요. 바로 출입문이 열리지 않았던 것. 그렇게 모두가 망연자실하고 있던 그때 누군가 말문을 여는데 Леша, слушай меня. Пап, Есть идея. какая идея? Ну какая у меня может быть идея? Завиральная. Попробуйте открыть створку грузового люка. Она открывается не против движения, так что должно получиться. Держись нижнего эшелона. Главное, соблюдай дистанцию. Я понял. Ложимся на спину! Спасибо. 3! 해치를 여는데 성공하자 수송기에서는 이동할 준비를 하고 있었습니다. Я тебе сейчас напишу телефон моей дочки. Я тебя очень прошу. 7 У лет. меня сестра в автобусе на острове осталась. С 2 детьми. Дура как. Дура, как я тебя ненавижу, господи. Осторожно. Еще! Еще! Давай, тяни! Держу! Мы готовы, Леонид Савич. Самое главное, держите высоту и скорость. А я слежу с дистанции. Назад, осторожно! Проходите в салон, товарищи. Леонид Савич. Первая партия на борту. Вы все делаете правильно. 무사히 첫 일행을 구출하는 데 성공한 그들. 하지만 수송기의 연료는 바닥을 보이고 있었습니다. Горючее на пределе. Теряю высоту. 이어서 두 번째 일행이 출발하고 그들도 무사히 구출되게 되죠. 드디어 마지막 일행만 남겨둔 상황. 하지만 기상은 점점 악화되고 있었는데요. Отправляю последних пассажиров. Иди с ними. Я без вас не пойду. Иди, сказал. Идите, пожалуйста. Залезайте. Все будет хорошо. Присадочка. 그렇게 마지막 일행이 출발하지만 와이어는 무게를 견디지 못하고 결국 끊어지고 말죠. Держи ее! Подай! Руку!
Рита! О, что? Рита! Тетя Рита! 이제 기장들만 남은 상황. Леонид Савич, автопилот, быстрее! 수레가 끊어져 밧줄로 이동하기로 하는데 Папа! Поднимайся! Аккуратнее, не урони. Ты реально круто. Как стриптейзер. 승객들을 구조하고 다시 모이게 된 네 사람. 이제 착륙만 남은 상황이었지만 부엔진이 손상되어 더 이상은 운항은 무리였죠. Докладываю. Экипаж занял свои места. Пассажиры на борту. 117-й. Мы рассчитывали посадить вас в Петропавловске-Камчатском. Второй отключен. Грозу не обойдем. Будем садиться в Петропавловске. 이제 모든 사람들은 맥코이의 운항만 믿고 의지할 수밖에 없는 상황. 하지만 그는 두려움에 떨고 있었는데요. Этого никогда не делал. Я тоже. И она не делала. Мне правда страшно. И мне страшно. Мне хуже, чем тебе. Как в тренажере, помнишь? Сейчас почти то же самое. Справишься. 117-й. Переключаю вас на Петропавловск. 그렇게 그들은 생존의 마지막 관문인 착륙을 시도하게 됩니다. Мы готовимся к посадке. Сохраняйте спокойствие. Hold up, hold up. Механизация 3. Петропавловск. Выводите к посадочной полосе пожарные и скорые. Я с тобой! Высота принятия решения. Я не вижу полосу! Есть полоса! Продолжаю заход! Иду визуально! Пока не ляжешь на крыло. Балансируй! Еще! Ну давай! Давай! Гаси скорость! Не самая мягкая посадка. Зачет. Ты мне скажи, сел? 무사히 살아있는 승객을 보고 그제야 긴장을 놓는 맥코이. 그렇게 그들은 수많은 승객들을 구조했지만 누군가에게는 기쁨이었고 또 다른 누군가는 슬픔을 맞이해야만 했었는데요. 사건은 마무리되고 그들은 가족의 품으로 다시 돌아가며 영화는 끝이 납니다. 지금까지 영화 파이널 크루 탈출 작전이었습니다.